Тридцатилетие района Организации ветеранов отметили в Сватово. Представители военнослужащих старшего поколения поздравляли грамотами и тематическими буклетами с историей ветеранского движения в Сватовском районе. Наши корреспонденты расскажут подробнее. Районная организация ветеранов одна из самых многочисленных не только на Сватовщине. В каждой громаде и на большинстве предприятий она имеет свои первичные организации, которые проводят работу с пенсионерами, ветеранами Второй мировой, участниками боевых действий. Все эти люди нуждаются в повышенном внимании, говорят руководители местных организаций. Уваги потребует дуже здоровой и допомоги. Пенсия мизерная, значит, живут тяжело ветеранам выживать при таких материальных. благах. Многие проблемы ветеранов, говорят руководители первичек, удается решать благодаря спонсорам на местах. Потребы, так как и все потребы, в основном ну, в уголь сейчас мы им не помогаем. Ну, если что нужно, обращаемся к Гончарівська агрофірму. ну привозимо, якщо дуже привозимо зерно. привозимо, там, допомагаємо, Ну всім можна, тим і допомагаємо. Кромі грамоти, поздравлення та обласної районної міської власті. ветеранам вручили подарки від общества Красного Креста і тематичні буклети з історії ветеранського руху в Сватовському районі. Ви створювали економічний потенціал нашої любої сватівщини. Низький вам уклін. На долю кожного з вас можна написати окрему книгу. Ви є епоха, ви є історія. Также з тридцятилетиям одної старіших общественных організацій району поздравили местные артисти. Юлія Щербак. Подія.